Это актуальное интервью в студии Петр Васильев. Здравствуйте. 5 июня в республике традиционно отмечают масштабными практическими и просветительскими акциями Всемирный день окружающей среды и День эколога. Появление праздника Дня эколога в России подчеркивает важность профессиональной деятельности государственных природоохранных учреждений, неправительственных экологических организаций и всех, кто способствует сохранению природы и окружающей среды. Какова экологическая ситуация в Якутии сегодня? Какие задачи необходимо решать на данном этапе? Мы сегодня поговорим. Наш гость студии Евгений Перфильев, министр экологии, природопользования и лесного хозяйства республики. Евгений Андреевич, доброе утро. Доброе утро. С какими главными успехами ваше министерство подходит к этому празднику, вашему, в том числе и профессиональному? Какие задачи ставятся на ближайшее время? Пользуясь случаем, хочу в первую очередь поздравить всех своих коллег, Безусловно. сотрудников природоохранной отрасли, все подведомственные учреждения, сотрудников всех подведомственных учреждений Министерства природных ресурсов, ученых, общественников, экологов с профессиональным праздником. Безусловно, с праздником мы еще с вами успеем поздравить. Тем не менее, о задачах на ближайшее время. Задачи перед ведомством стоят огромные. Это работа в рамках национального проекта «Экологическое благополучие», в который входят такие региональные проекты, как сохранение лесов, генеральная уборка, в рамках которой мы будем ликвидировать затонувшие суда на данный момент с бухты Тикси Булунского района. Также у нас задача не снимается и по региональным проектам. Экологический мониторинг, более 60% территории мы уже охватили. Начинаем использовать новые технологии, используем спутниковые, беспилотные летательные аппараты. И с прошлого года начали устанавливать на реках автоматические станции контроля качества воды. Дальше эту работу тоже будем продолжать. Сейчас планируем в этом году в Алекминском районе установить. Что еще? Экологический надзор мы уже около 10% с использованием БПЛА. Ничего себе. Насколько я понимаю, работы... Строим, развиваемся, идем вперед. Новое авиаотделение строим в этом году. Уже открыли 2 авиаотделения. В Арктику зашли, в Жиганском районе, Среднеколымском. В целом усилили лесопожарное формирование наше на более 150 человек. Серьезные цифры. Евгений Андреевич, если говорить о нацпроекте «Экологическое благополучие», он же, насколько я понимаю, вырос из предыдущего национального проекта «Экология» и какие-то определенные новые для себя вехи открыл. Вот как продвигается реализация нацпроекта у нас в республике в этом году? Сохранение лесов, по сути, остались примерно те же цели и задачи. У нас в этом году планируется более 150 тысяч гектар лесовосстановления. И в рамках нацпроекта финансирование предусмотрено на около 10 тысяч гектар лесного фонда восстановить в рамках мероприятий по содействию естественному лесовосстановлению. Эти планы, я думаю, мы исполним. Мы последние 3 года в тройке, лидерах по стране. В этом году по итогам года посмотрим. Пока мы уже, я так думаю, при исполнении этого проекта в 5-ке будем. Тем более сезон-то уже начался. Сезон лесокультурный начался, уже посадки начинаются. Земля оттаяла. И в рамках генеральной уборки, как я ранее сказал, это ликвидация затонувших судов. Бухта Тикси. В этом году планируем, уже контракт заключен с подрядчиком, ликвидировать старое советское судно «Океанолог». И также помимо нацпроекта мы за счет региональных средств в рамках исполнения плана природоохранных мероприятий по окрашенным платежам уже в этом году мы ликвидировали судно в Верхнеколымском районе, поселке Зырянка. Из водоохранной зоны его вытащили, распилили. И все, и он там лежит? Нет, подрядчик его вывезет в Якутскую металлобазу, там по контракту полностью сдача. То есть получается, что называется, под ключ? Конечно. А в рамках национального проекта, там мало того, что финансирование предусмотрено как раз компенсация разницы. Его подрядчик обязан распилить, все очистить, вывести, сдать на металлобазу, все документы оттуда нам предоставить, даже за сколько он сдал. И вот разницу мы компенсируем. Серьезное дело. Да, сдают здесь на базе? С Зырянки планируем в Якутск. А с Тикси прорабатывается вариант даже Архангельск, через Севморпуть. Быстрее будет. Да? Почему спросил? Потому что был же проект «Чистая Арктика». Насколько я знаю, там металлолом собирали. Он больше волонтерский проект «Чистая Арктика», да. Они никак не коррелируются между собой, эти 2 проекта? Нет. Но самое главное, что все-таки достали и вывезли. Я уверен, что еще и не только Тикси, но и, возможно, мы уже где-то по центру в ближайшее время пойдем. Там планируем тоже сейчас, да. Механизм новый, как отрабатываем. Есть что достать. Про гидротехнические сооружения предлагаю поговорить, в частности, в Верхоянске, как идет работа, почему такой акцент делается именно на дамбе в Верхоянске. Город Верхоянск стоит на берегу реки Яна, подвержен периодически сильным наводнениям, особенно в летний паводковый сезон от дождей, которые проходят в верховьях реки Яна, и формируется мощная паводковая волна, и
подвергает затоплению населенные пункты и сам город Верхоянск. В прошлом году мы начали реализацию данного проекта. За прошлый год около 4 километров было реализовано. Там немного, чуть более километра дамбы уже отсыпали. На данный момент паводок прошел, работы возобновляются. Так, мы с апреля работу начали. Там работало что-то 11 единиц техники, 16 человек. Около километра было отсыпано, сейчас вот паводок прошел, и работа продолжается. До конца года планируем 6,5 километра отсыпать. Ну и будет работать достаточно большое количество людей, техники около 40 единиц. А завершить когда? Тоже Ну, если все хорошо, будет 27-й год конец, а так по плану 28-й все-таки у нас. Евгений Ну, планируем 27-й. Беспилотники. Вы кратко затронули тему беспилотников. Я, насколько знаю, тема эта универсальная, и применяется она в гражданской авиации уже практически несколько лет, причем в самых разных, что называется, ипостасях. Лесные пожары, браконьерство, вот я, насколько знаю, используют, и даже несанкционированные свалки. По каждому из пунктов хочу поговорить, как беспилотники с лесными пожарами. Ну, так, если начать, да, вот в рамках охраны лесов от пожаров, в рамках национального проекта беспилотной авиационной системы, в прошлом году мы закупили 35 единиц беспилотников компании «Геоскан», которые плотно используются на тушении лесных пожаров, для разведки, мониторинга. Ну, основное вот это направление на пожарах. Это такое вот, насколько знаю, понимаю, компактное летательное устройство. Ну, это, да, квадрокоптер. Квадрокоптер, не Типа Орлан. квадрокоптер. Ага. По Орлану, и Геоскан тоже есть типы, подобные Орлану. Это самолетного типа. Самолетного типа. В том году испытания у нас проходили, достаточно неплохие результаты. В этом году сейчас вот как раз компания «Геоскан» в городе Якутске приезжали, встречались, обсуждали, выезжали, как говорится, на поля, запускали аппараты, отрабатывали технологию мониторинга уже. Такого мониторинга, который мы ведем с помощью самолетов. Авиационный мониторинг, авиапатрулирование. Как раз планируем на территории горного района. Ну, горный район один из таких небольших. У нас просто маршруты патрулирования по 1000 километрах. Ну, близко Где еще. Ан-2, Цесны, да, воздушные суда используются. Ну и рядом с Якутском, да, действительно. Вот планируем технологии уже именно патрулирования на большие расстояния внедрять на территории горного района с помощью аппарата пока производства «Геоскан». И была еще мысль, насколько я знаю, задействовать беспилотники в борьбе, не в борьбе даже, а в вызове осадков. То есть снабдить их вот этими пирокриопатронами. Ну, технология на самом деле отработанная, но пока вопросы есть по высоте подъема беспилотников. Не все могут подняться на высоту там, более 5000 метров. Поэтому пока у нас все-таки наш самолет-лаборатория используется. Атмосфера, да. Да, атмосфера на базе Ан-26. Как раз вчера он отрабатывал на территории республики по заречной группе районов. Ну и также в рамках горами, да. зеленых платежей мы для охраны особо охраняемых природных территорий закупили беспилотники. Используются как раз в рамках охотничьего надзора, нарушения режима ОПТ нашим подведомственным учреждениям, дирекции биологических ресурсов. Но и в этом году, благодаря поддержке главы республики и Государственного собрания ЛТМН, мы закупили еще 30 беспилотников, которые будут как раз использоваться в рамках экологического надзора. Вот я говорил, что около 10% у нас всех надзорных мероприятий, это в целом лесной надзор, охотничий надзор, экологический, ОПТ, используются беспилотные летательные аппараты. В этом году вот буквально контракт заключен, уже поставка осуществляется. Думаю, на днях они прибудут в город Якутск, уже распределим по нашим территориальным подразделениям. Мы будем активно использовать их. Ну и тот же мониторинг, насколько я понимаю, и в браконьерстве помогает. Конечно. Бороться, сфоткали там его с километрового расстояния, и все, и сразу в суд, что называется, и со свалками также. Да, свалки выявляем уже много моментов, где есть плотная застройка, невозможно пешком обойти. Водные объекты и вылетели, осмотрели, недропользователей проверяем. Ну и быстрее решается история. Конечно. Оперативность, эффективность и удешевление процесса уже, как бы говорится, налицо. Евгений Андреевич, давайте поговорим еще одной для меня очень новой темой. Я, если честно, очень удивился, когда увидел это в сводках новостей, об окланах. Во-первых, насколько я понимаю, птица это морская. Море у нас в республике далеко удалено от большинства территорий. Это море северное. С чего вдруг бы оклан начал угрожать нашей флоре и фауне? Ну, на самом деле, не только на морях он проживает. Большая популяция как раз вот на озере Байкал сформировалась. Это как раз Бурятия, субъекты Иркутская область. Там ситуация, ну, наверное, можно сказать, даже тяжелая. Они всячески борются. У нас баклан вообще, он по охоте регулирования, да, сложно делать. Почему?
Он относится к видам, которые разрешены к традиционной охоте. Это, по сути, представители коренных малочисленных народов Севера в местах, где территории традиционного природопользования, имеющие печать в охотбилете, да, могут без всяких разрешений на них охотиться. Но они там Ну, есть летают. малочисленные народы, у которых есть традиции употреблять, как говорится, пищу баклана, яйца собирать. И вот им разрешено. А в целях охоты любительской или спортивной, да, вид не относится к этим видам. Поэтому вот у нас, да, охотники некоторые пытались через госуслуги найти его, удивлялись, почему нету. Ну, еще раз, это не охотничий вид для любительской спортивной охоты. Но в рамках исполнения федеральных полномочий по животному миру мы выдаем разрешение всем желающим. Так, а что с ним? У него численность какая-то запредельная? Он уже Пока угрожает? наука, мы этим вопросом занимаемся на самом деле давно. Это в последнее время что-то вышло на уровень хайпа, что все, тут конец света у нас, баклан. И чаек, и все, воробьев. все уничтожит, да. Ну, наука пока таких прогнозов страшных не дает, и наши территориальные подразделения мониторинг ведут. Да, единичные особи пока наблюдаются. Такой популяции где-то на озерах, реках мы еще не наблюдаем. Небольшие залеты есть. Ну, Иркутская область недалеко от нас, на самом деле. Байкал не так далек. Ну, будем надеяться, что Возможно, облетят. залетают, ищут, да. Будем кормовую надеяться, базу. что облетят. И все-таки у нас наши экосистемы останутся нетронутыми, по крайней мере, Ну, бакланами. у нас пока особых переживаний нет. Ну, превентивные мероприятия проводим. Это хорошо. Евгений Андреевич, я благодарю вас за интересную беседу. Присоединяюсь к вашим поздравлениям и вас, и ваших коллег. Уверен, что у вас впереди будет насыщенный летний сезон. Желаю, чтобы он прошел без значительных тех экологических потрясений. Спасибо. Это актуальное интервью. До встречи.